Я очень рад, что вас всех приветствуем здесь сегодня, потому что на самом деле здесь находятся самые близкие друзья, родственники, жены, так или иначе, люди, которые помогали нам создать это заведение. Всем спасибо. Если что-то не так, если есть какие-то мелочи, недочеты, будем только рады выслушать, потому что это все нужно за неделю исправить. А вообще, в целом, я думаю, начинаем. Поехали. Валеру я знаю достаточно времени. Желаю ему оставаться правильным пацаном. Да и причем здесь он? Да подожди ты, блядь! Быть хорошим руководителем, желаю этому заведению процветания, поменьше нубов, побольше спецов, чтобы у тебя было все по кайфу. От души, брат. Паркрафт, цвети всегда, цвети везде, цвети на суше и воде. Пару слов, что ты можешь сказать о сегодняшнем мероприятии? Все нормально. Отличное заведение, мне очень нравится. И я всегда желаю, чтобы здесь собиралось вот эти вот люди, чтобы всегда была большая тусовка, друзья были, чтобы всегда все поддерживали и вообще все было шикарно, чтобы заведение просто развивалось. Хирурги трезвыми не бывают. Это одно из немногих заведений, где реально... Спасибо огромное. Мне очень приятно здесь присутствовать, здесь открытие нового формата. Здесь самые прекрасные люди, самые доброжелательные, самые прекрасные заведения в мире. Я желаю вам успехов, долголетия, процветания большой аудитории, большого кэша для компании. Я вернулся, не знаю, в юность свою, лет 10 назад, вот примерно все то же самое было. Мне очень приятно, это отличное заведение, все просто обстановка, атмосфера, как дома себя чувствуешь. Может быть, даже лучше. Тимати, ты что скажешь, Филипп? Атмосфера просто супер. Это заведение будет процветать всегда. Здесь есть Валера, есть отличная атмосфера. И кухня здесь тоже есть. Пару слов о заведении. Как тебе здесь? Короче, как заведение. Вообще... Все супер, замечательно, все. Шикарное заведение, да, Валер молодец. Thank you.
лучшее заведение в этом городе. Мне кажется, таких тематичных заведений должно быть как можно больше, а этому заведению я желаю оставаться как можно дольше и самым лучшим.